Владимир вы же, в общем-то, прежние годы э, Зеленского видели, помнили, ну, в качестве, ну, вот, клоуна, как, каким он был. Он же приезжал в Херсон, там, да, на гастроли. Это неоднократно, да я останавливался. Откуда? В гостинице, которая мне принадлежала в затерянном мире, который после этого дал команду Хаймерсами разбить полностью. Каким он был тогда, как он там, так сказать, отжимался, может, там на корпоративах каких-то? Ничего же тогда не предвещало. Ну, он талантливый актер. Это факт. Вот. Об этом говорит и вся эта программа 95-го квартала. Он, кстати, тоже жил и рос в городе Кривом Роде. 95-й квартал это квартал, на котором находилось здание нашего института, где я учился. Вот. вот так видите, как судьба переплетается. И тогда, как бы он был наоборот, в почете он активно и очень умело применял сатиру в критике власти на тот момент, всей власти. Ну, кто как бы был у власти, вас всегда есть за что критиковать, но они это делали и смешно, oh, и умело, и пользовались очень большой популярностью. Ты зараз <плодисмент> хочешь <плодисмент> до партии? Дуже хочу. <плодисмент> Снимаешь штаны. какие <плодисмент> у тебя номер? 451. Ниху хорошо. Но чтобы он вот стал таким вот э, диктатором демоном, тогда предположить, наверное, было невозможно. Но сейчас становится ясным, что его готовили к этой роли. Он не случайно там очутился. Вот он обладает талантом, э, как актер, как бы убеждать людей в том, что он говорит. Первые же дни, когда мы все его поддерживали. То есть и я его поддерживал, все поддерживали, тем более в своих предвыборных всех выступлениях он говорил, я перед кем хочешь там даже на колени, лишь бы остановить эту войну на Донбассе. Естественно, умело он достаточно боролся против Порошенко, но он превратился еще в более злого гения, чем тот же Порошенко. Впоследствии мне показали фильм «Это технология» актеров, которые приходят к власти для того, чтобы ее узурпировать потом, mm -hmm. она придумана была латвийскими политтехнологами. Есть даже фильм, mm -hmm. небольшой документальный, как они все это хотели сделать. Вот Зеленский это все это сделал. Фильм "Слуга народа" это был тоже технологии. Он не просто так снимался, потому что если сейчас посмотреть многое то, что он там говорил. Теперь он делает, но тогда он критиковал эти действия, yeah. а сейчас он просто делает. Или даже если взять, посмотреть сценки из 95-го квартала, где там он там как вынужден бандеровцы пойти, например, uh -huh. э, как представитель еврейского народа, он Бандеровце стал, ну теперь у нас так, как он говорит. Вот. То тоже тогда это было смешно. Но теперь это не смешно. Теперь это... Э, Тысячи людей брошенных просто-напросто на смерть, лишь только потому, что он является ну, марионеткой в руках ну, тех людей, которые не публичны.